Ну что, 5 часов, и мы снова в эфире. Этот замечательный парень с красивой ямайской футболкой в пальмовых листьях приветствует вас. Я Лавика, сегодня я цыпленок. И дальше у нас Фэн на дороге помог Наоми Уоттс попасть в кино. Как претворить смартфон на планшет? Приложение, которое помогает э, скользким движением руки превратить ваш смартфон в настоящий э, о -о -о, планшет. планшет. Так, ну а такое что-то, да, -то, как это позволяет просто вы Ціти мелодію і записати її. Ну а також ви знаєте, Лайка приготувала для вас питання. Ви дуже легко на нього відповідаєте і отримаєте червону чашку та запаскаво від спонсора. Ну а також просто заряд позитиву. Пропоную приходите до ще одне красунь, кого добро знает, а якщо доводиться кино и поважаєте Дэвида Линча. Отже, Наоми no Уотс. Конечно же, мы знаем эту прекрасную девушку по таким фильмам, как бы Звонок Диана История любви и, собственно, А, Малхолланд Драйв. Кстати, ну так, об этом слушай, фильме сейчас мы mm -hmm. расскажем вам более подробно. Представьте себе, ехала девушка Представь. такая, значит, на встречу с режиссером известным, естественно, в переживала переживал и поп в аварию. Как часто с нами это происходит. Девушка не растерялась, таки поехала на прослушивание. И что, скажете, ну реально не проиграла. Все карты были в ее руках, так как героиня, главная героиня, которую она должна была играть, точно так же начинала свой фильм. И в самом начале своего фильма она аварию. Да. Взагалі, якщо казати про Наомі, вона дуже любить усілякі знаки. Вона вірить у них у них. І, наприклад, Малхолланд-Драйв Драйв це якраз uh, вулиця або шосе, яке перетинає місто Янголів чи да, Янголів, Ян Ян Ось і тому вона постійно туди їздила. Вона постійно моталася за кермом для того, щоб заспокоїтися після невдалих спроб потрапити у кіно. І тут uh, назва фільму – Драйв. І вона відправляється, і лінчів Лінч забирає її просто за фотографією. Уявляєш собі. І казалася, що метр. не прогадал, потому что действительно крутая. Матра вен километра, не прогадая Николы. Йо! Либерком 152 дозволит перетворить смартфон в планшет. Вот как, дуже легко перетворить, э, например, яблукофон у планшет. Треба продать Apple і и купить три планшета. Неправда, а, а, а. der Либерком 152 говорит, что все на самом деле проще. Подключается определенное приложение, которое yeah, yeah, yeah. помогает тому, что девайс, в общем, связывается со смартфоном и выводится все содержимое, значит, смартфона на большой такой себе дисплей, выполненный в рез. Присіли. Причому все це зроблено для того, що розробники побачили, що люди, купуючи планшет, наприклад, вони не використовують його наповну. Вони використовують його як, наприклад, смартфон звичайний. І тому навіщо платити більше, коли ви можете придбати ось цю, ось цю ось, прикольну гаджетушку і використовувати її за призначенням. Можна ми поіграємо з тобою в одну таку ігру? Я буду свистеть, а ти вигадаєш мелодію. О, ドドドドドドド Оказывается, есть музыкальное приложение, которое распознает мелодию по свисту. Это я, музычный додаток я! Нет, это не совсем Саня, потому что компания Кассия в тебя еще не вложила столько денег, как вы свою Хоранда Композер. Вот. И, собственно, это приложение распознает звуки и превращает их в ноты. Значит, просто стоит хозяину насвистеть мелодию, она все покажет и расставит по еще будет больше музыкантов, еще на вдох диджеев, уже была по Будуть писати музику завдяки цьому додатку і вважати себе музикантами. Ні, це іграшка, це не музиканти. Я пропоную крокувати далі, тому що у нас е якраз починається вікторина, і я хочу сказати: поповнюю запас нестандартних рішень та бомбічних ідей. Відповідає на легке запитання Вікторини. Вигравай нові кавово-кокосові подарунки від нескафетри в одному у стартап шоу на М1. Саша, я тогда приготовила свою очередь вопрос. Итак, вы <с Nokia> готовы отвечать? Как называется тот самый умный зонтик, который вам советуют брать его с собой или нет? Киша, uh, кеша или каша? Сальцова, наприклад, <смех> <смех> от пожалуйста отвечайте вірно на опрос вікнарі будете будь-які наші подарочки. Але перед цим давайте пригадаємо, з ким ми сьогодні спілкувалися, і ми мали честь спілкуватися з чарівною дівчиною, яка представляє проект Калина Україна. Отже, Світлана Зига надавала свої поради, як відкрити свій, ну можна сказати, дизайнерський фешн-бізнес. Первое это ідея, так друге – робота. Когда появилась ідея, нужно продумати. Что вам нужно сделать для того, чтобы как-то это реализовать? Также это, естественно, зависит от того бюджета, который у вас имеется. Mm -hmm. Если вы начинающий стартапер, то лучше начинать с какой-то малой суммы для того, чтобы посмотреть, насколько будет востребованы ваш товар. Первое, что вы можете сделать, это создать в социальных сетях страницы, разместить товар и посмотреть, будет ли спрос. спрос. А также наши артисты несли некую лепту касательно на термина слова геокешинг. Давайте они несли. Вспомним, давайте вспомним, что они говорили. Геокешинг. Гео, гео, гео. Гео. Кешинг? Фу, это просто. только, чтобы не было земля за гроши. Прочь из земли. Что-то связанное с геологическим кэшем. Убивание денег. То, что нужно выбрасывать, выкидывать, очищать. Кыш. кэш, кэш и из земли. Ну тогда точно деньги. Система передачи денег. По всей планете. Так интернет не грузится! Жених Гео приносит домой кэш. Гео кэш. Это кэш, который заработан мальчиками нечестным путем. Может, это учитель географии Андрея Кише? Не таким пахнет, знаете, таким пахнет вихідними пахнет. Четверг. Я думаю, що значит... можливо я там, знаєш, не помився сьогодні. Думаю, а хап. Нет, дійсно, завтра у нас п'ятниця. Ми наближаємося до неї. И як все несподівано виходить. Ми начебто цілий день пробули тут у студії разом із вами. На зв'язку. прямому зв'язку. И тут оп, і вже право завершилась. Тому завтра ми у п'ятницю збираємося о 14, 15, 16, 17. Да? Я Хорошо. це правильно сказал? Вроде как да. То есть виходные отдыхаем. Mm -hmm. А завтра все еще видим вас. Bye bye! bye.